Взял, где, между ноги. Дум. Ну, я понял, что он не положил. Прибегает Прибег, другой сосед к его жене. Ира, Ира, был выстрел. Макс застрелился. Иди. Она, то там вольера, тогда бы два выстрела было. Я из ТТ в теле стреляю, тоже там выносят меня пару раз. На ну, да? А ты в Днепре всю жизнь живешь, да? Так, а нет. Только я жил на левой стороне раньше. Просто люблю, дни. Я такой же, я, я ну, на всех, блин, где это, я говорю, вот это ползирки, безперечно, моей. Я заслужил, я, блин, нигде ни разу, я 11 спас бойцов, блин, к временной. Але, инша зерка, это тех хлопцев, которые на передовой, тех деточок, которые не на скутер сбирают, а на дроны. Лекари, в которые бабушки, которые плетут сетки. Кожен, кто любит Украину, это половина зерка ихняя. Они для меня герои мы знали, что мы не, не дойдем оба. Но 18:00 21 .00 серпня пройти 4 километра, три из них полями. No. я говорю, Фикса, давай ночью под плащом, У нас, ну, плащ был уже. Да, этот, который да да, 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 да. А он мины там. Я говорю, я первый полезу, я их мины буду там. Но ну, отодвигать, давай. Ну, оба торопились. Мы еще и 500 метров не прошли. А FPV уже знала, где луч бьет. Летела нормально. Но три хвильки FPV, три хвильки FPV. 13 фибишек на нас потратили. У меня со второй Ну, левая сторона, она не видела, он с левой стороны вот сюда мне в груди ударил. Уши разорвались обе. Оба. Это отр отрезали пришивали там, ошметки собирали. Ну, что-то собрали, чуть-чуть лучше стало. Да как у нас у**нили? Душу, тело мы положим за нашу свободу. Так что я еще, ну... Не забагато віддав. Ну, ну і немало. Дякую. Бережи себе і Україну. Я себе ворожу. Якщо що, стріляйте перший.